красив любое любую пару год друзья всем привет Я решил сегодня поехать на работу через крещатик что самое интересное сегодня впервые в 9.00 остановили здесь движение перекрыли дорогу и чтобы вести так ну вести минуту молчания вот теперь минута молчания на крещатике это будет обязаловка принудительно ну, что могу сказать мало того что крещатик превратили в такой мемориальный комплекс больше похож на кладбище так еще и хотят чтобы люди каждое, каждое утро в 9 утра останавливались занимались этой показухой как обычно занимаются принято на западе украины ну теперь уже в киеве хотят сделать то же самое и самое смешное что ну понятно решение решение понятное власти, для чего они это делают. Самое смешное, что есть люди, которые поддерживают эту историю, которые нравится, когда их заставляют что-то делать. Более того, они возмущены тем, что кто-то не хочет этого делать. Ну, как по мне, достаточно, достаточно грустная история.